27 квітня прийшла міська оперативна нарада, де відзвітували за роботу протягом минулого тижня керівники підприємств, організацій та установ міста. На початку наради міський голова Василь Тарасенко довів до відома городян інформацію щодо робочої поїздки разом із начальником спеціалізованої медико-санітарної частини Нелі Тарасівою до Києва. Метою поїздки до столиці стала зустріч із міністром охорони здоров'я Олександром Квіташвілі, яку допоміг організувати народний депутат Олег Кришин. Була бесіда, на скводилось порядка 40 минут. Бесіда була дуже результативна, продуктивна, скажімо так. Я розказав про міст, про історію города, специфіки городу, фінансових. положениях в бюджет вроде и так и подобное, не говорит о Михайловна значит, рассказала более детально о самой медицинской части. мы были услышаны. Значит, э, сказал, что будет рассматривать эти вопросы. Значит, я так понимаю, что на майской сессии депутаты Верховной Рады будут рассматриваться вопросы, к июню месяца вопрос должен решиться. Но и Э, был, э, сказать, было такое пожелание, в общем-то, и Петер согласился. Я думаю, что в состав э, министерской комиссии э, будет включена марша Акмария Михайловна. Это очень хорошо. Я считаю, что поездка удалась, потому что, э, насколько мы общались в министерстве, э, то еще ни одна делегация ни с одного города не встречалась С непосредственно з міністром здравоохраніння ну нам удалося цей слава Богу. 25 квітня відбувся загальний міський суботник, де були задіяні учнівські та трудові колективи міста. По результатах заходу надав своє бачення міський голова. Город трохи придобрається, підбілюються бордюри, наводяться порядок. Удалося убрати много. Ну що -то ще залишилося, будемо вбирати. Хотілося б зупинитися на тому, що і поблагодарити скажем так, наші Учебное заведение, это вот ВПУ-70 в частности, и наше педучилище, в том, что в пятницу был производен субботник в детском парке. Много сделали, много убрали, но еще немножко осталось. Я бы хотел попросить... Данное э, учебное заведение, э, найти возможность еще раз сказать, организовать до 1 мая организовать субботник, чтобы мы, сказать, мы уже на открытии детского э, парка нашего ну, навели полностью порядок. Хотелось бы обратиться опять же к нашим уважаемым жителям города Желтые воды. Мы постараемся в ближайшее время там установить еще контейнера, дополнительно большие под мусор, и просьба все-таки уберите после себя. Не надо разбрасывать. У нас на сегодняшний день за то, что мы мусорим, штраф существует там 340 гривен. Давайте, наверное, мы уделим внимание, значит, и немножко составим административные протоколы этим, мы пополним бюджет и немножко заставим наших граждан более-менее относиться. Задача стоит первая до праздника максимально вычистить город. На сегодняшний день, я смотрю, сказать, удается нам это делать. Ну а после праздника займемся уже дорогами. 25 квітня відбувся суботник на території міста Жовтіводи. Участь у суботнику прийняли більше півтори тисячі мешканців міста та 120 підприємств, установ організації всіх форм власності. Під час суботника було упорядковано 61 гектар міських територій, висаджено 132 дерева та 25 кущів. Вивезено 85 кубічних метрів побутових відходів, зібраних на несанкціонованих сміттєзвалищах. До комунального підприємства вже за звітний період надійшло 285 заявок з поточного ремонту в аварійну службу 137. В цілому виконано 92,6% від поданих заявок. Шиферних кровель, по потіку ремонту замінено 29,5 квадратних метрів. санітарної чисті міста за чотний період вивезено… смета 112,4 куба. По вопросам экономики задолженность по квартплате на первом и 4 2015 года составляет 15 миллионов 172,3 тысячи гривен. Уровень проплат за апрель 85%. Задолженность бюджета державного по льготам 238,9 тысяч, по субсидиям 1 миллион 87 и 1 тысячи, Местного бюджета 3 миллиона 37 тысяч. Я хотел бы услышать, каким документом определено, значит, о том, что возле контейнеров какая территория убирает, там, чисто место или кто там и так далее. Понимаете, в, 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 в правилах обустройства города расплывчато за эти 5 метров сказано, чтобы внесли конкретные изменения. Ну, вроде бы, управление ЖКХ э, должно это сделать. На сегодняшний день осталось у нас вывести так называемый смет, если это можно сметом назвать, с внутренних частей то есть кварталов и дворов, то есть территория города, то есть, дороги вдоль дорог везде все поубиралось. Поставьте план. Сегодня-завтра вывезите, а потом посмотрим, как ваши горожане, которые вам задают вопрос, набросают туда что-нибудь или не набросают. Там есть деревья, которые находятся во время состоянии, которые находятся или в дворе, возле домов, есть не дай боже, упадет на крышу. То есть получается восстанавливается за место бюджет. На сегодняшний день мы разрабатываем положение, есть предварительные договоренности. Значит, скажем так, разработаем положение. Частное лицо или фирма, там без разницы, кто будет, значит, будет участвовать в санитарной обрезке деревьев значит, и будет забирать эти деревья но мы из бюджета не будем платить ни за, за ни одной копейки. То есть будем экономить деньги на э, сказать, в бюджете города в этом отношении. То есть раз, положение разрабатывается. Я думаю, что в ближайшее время, после майских праздников, мы это дело воплотим в жизнь. Хмельницкого 29, территория второго ЖЭКа, залило 4 квартиры. По суду будем мы компенсировать и э, ремонтные работы будем мы делать. Хотя, э, должен вам сказать, что э, мы в данном случае, э, оставили воду для опрессовки. Она и должна там быть, по месте. И так во всех домах сейчас? тех, которые еще не прошли э, опрессовку, да. Это делается не за одну неделю. И э, ТЭЦ еще также только э, опрессовку э, окончил. И промывку. То, что авария была, мы не отрицаем, да, труба не выдержала. Минулого тижня комунальне підприємство відпрацювало в тижня неделю коммунальное предприятие «Аводоканал» отработало в штатном режиме. Водовідведення и водозабеспечение всех категорий абонентов было сделано в полном обсязі. Продолжается работа по обследованию гидрантов совместно с МЧС. По всем замечаниям и рекомендациям предприятие выполняет определенные технические мероприятия для приведения этих объектов в исправное состояние. Занимаемся восстановлением асфальтобетонного покрытия после выполнения земляных работ. Задолженность по электроэнергии на 1.04.2015 года составляла 3 миллиона 660 тысяч. На сегодняшний день эта задолженность составляет уже 4 миллиона 400 тысяч. Оплата текущего потребления марта составляет 16,2% живыми. Три пакета документов по постановлению Кабинета министров номер 20 по льготам и субсидиям находятся в казначействе Украины за январь, февраль и март Сумма задолженности государства перед нашим предприятием составляет 2 миллиона 100 тысяч. На сегодняшний день будем оформлять четвертый пакет документов. Значит, ну, там тоже сумма будет в общем -то, не менее полумиллиона. В связи с этим значит, сумма будет расти. Вот, и зачет по электроэнергии, по энергоресурсам, к сожалению, провести невозможно. По той причине, что государство не возмещает предприятию предоставленные нашему населению значит, услуги вот, по льготам и субсидиям. Коммунальное предприятие «Жовтоводск Тепломережа» на зараз працює у графіку робіт міжопалювального періоду. Завершается промывка котлов, химпромывка котлов на ТЭЦ и консервация их до следующего отопительного сезона. Проводятся гидроиспытания по тепловым сетям города. Там магистральные сети в принципе, прошли Испытание довольно успешное, единственная проблемы в районе ЖДЦ на Обратке. По поводу квартальных сетей сейчас уже выявлено порядка 50 порывов. Это в основном старая часть города. На этой неделе будем дальше проводить работы. Проблемные вопросы связаны с тем, что не проходит, как и по водоканалу, 20-я постанова. С января месяца государственный бюджет не проплачивает льготы и субсидии, которые у нас закрываются зачетом на облэнерго, счет потребленной электрической энергии. В связи с этим у нас уже отключено управление от электроэнергии. На завтра получили предупреждение подключения объектов, расположенных на территории промплощадки ТЭЦ. Ну и возникают, конечно, соответствующие проблемы с обеспечением работы, прежде всего, инженерных служб. Для решения вопросов на 8 марта в управлении установлен дизельный генератор, который, по крайней мере, дает возможность подключить там, до 10 компьютеров, обеспечить работу бухгалтерии и основных отделов. В связи с этим, в частности, изменен график работы расчетной группы предприятия. С 1 мая будем работать и предприятие работает на 4 дневки, и расчетная группа будет работать на 4 дневки. То есть, если там понедельники будут выходные, будем работать вторник, среда, четверг, пятница, с 9 до 12 часов. Когда не будет понедельника выходной предприятие будет работать, как и расчетная группа будет работать понедельник, вторник, среда, четверг. Также с 9 до 12 часов. Если будут у жителей какие-то замечания по графику работы, ну, откорректируем это в рабочем порядке, дополнительно сообщим. Возможно, будем два дня работать с 9 до 12, два дня с 12 до, 15, до 17 часов. Ну, в основном сейчас по имеющейся у нас информации по наблюдению, в основном люди приходят утром. Телефон рабочей группы, напомню, 62698 для абонентов. Пока там есть электричество, можете позвонить, не приходить, позвонить, уточнить с необходимой информацией по телефону. Май месяц основные подразделения предприятия работают в режиме четырехдневки, еще раз подчеркну. Из проблемных вопросов забрали в АТО экскаватор наш Борекс, маленький, который работал на планировке, на подсыпке и на устранение аварии по старой части города, там где сараи, погреба, необходима маленькая техника. Поэтому пока также к жителям города обращаюсь. Сейчас решаем вопрос либо приобретение в лизинг нового экскаватора как-то будем брать, либо заказывать где-то на стороне, хотя заказывать, конечно, дорого. и предприятия сейчас нет оборотных денег оплачивать данные заказы. По поводу тарифов как я уже говорил, раньше с 1 апреля проиндексированы тарифы для населения на рост стоимости газа и электроэнергии. Газ подорожал для выработки, был 1300, стал 2600. 2600 это в любом случае был самый дешевый газ для выработки тепловой энергии на Украине. Частные потребители, напомню, будут получать по 3200, в межотопительный сезон по 7600 без копеек. Тариф, соответственно, у нас проиндексирован с 440 до 740 гривен за одну геокалорию. Фактически сейчас предприятие продолжает работу с нацкомиссией по формированию тарифов в обычном режиме. У нас есть довольно значительные разногласия и по порядку формирования тарифов с нацкомиссией. Как бы предприятие, ну, еще раз подчеркну, достигло хороших экономических результатов за счет проведения технической модернизации достигли значительных экономий потребления природного газа, повышен КПД котлов практически до 95-96%. Ну, несколько вы выдвинулись вперед из, общей, из общего уровня теплоэнергетики Украины. И оппозиция Нацкомиссии заключается в том, что порядок подход к формированию тарифов должен быть для всех предприятий одинаковым. Мы в этот порядок абсолютно не вписываемся. Если идти по нему, то у нас тарифы должны быть еще значительно в городе повышены. Хотя мы, в принципе, настаиваем, что хватит и того, что уже повысили, либо, может быть, даже удастся доказать, что в нашем городе тарифы должны быть снижены. Поэтому в любом случае подача документов идет за подписью директора предприятия. Я такие документы подписывать не буду. Будем доказывать как будет дальше, буду это формировать Ну и только что получил приятную новость, конечно, с 1 мая уменьшена стоимость тепловой энергии для потребителей второй и третьей группы на 15,7%. Это, конечно, такая. Не знаю, что будет осенью, какая будет осенью цена газа и какой будет тариф для второй и третьей группы осенью, но пока что так. Напередодні вихідних у жовтих водах було відключено 48 ліфтів. Яка була необхідність перед вихідним днем відключити ліфти? У нас дуже багато звонків. Причому ніхто не предупредив, не дали ні об'єднання, ні роз'яснення, ні на під'їздах об'єднання. Ну, тобто просто робочі ліфти були відключені і все. І буде ли питання? Вони відключені в зв'язку з висновком Експертів, висновок в котрим указано на них на всіх. Я зачитаю. Перебуває в несправному стані. У несправному стані ліфти запрещено із повторно-приємство сьогодні. У середу, 29 квітня, після перевірки комісією усі ліфти в місті, у тому числі вимкнені, мають працювати.